Пакистанский спецназ в одной засаде с российскими разведчиками. Огонь с высоты занимаемых позиций. Вот так стреляет пехотный пулемет Калашникова. А это тот же калибр 7,62, но огонь с воздуха. Вертолеты «Кобра» поддерживают наступление. Здесь же и новейшие самолеты FJ-17. Совместное производство Пакистана и Китая. А вот и главные герои предстоящей десантной операции. Многоцелевые Ми-17. Российское производство, легендарная надежность, признание по всему миру. Шасси не касаются земли. Для высадки штурмового отряда вертолеты зависают в нескольких метрах над поверхностью. Российские разведчики впервые десантируются с вертолета таким способом, без страховки и при помощи обыкновенного каната. Как правило, для этого применяется специальное снаряжение. Но в пакистанской армии используется именно этот способ, и наши военнослужащие его уже освоили. Вместе с разведчиками горной мотострелковой бригады Южного военного округа из вертолетов высаживаются спецназовцы Пакистана. Вот так это выглядит глазами десантников. Едва первый боец коснулся ногами земли, по канату тут же спускается следующий. Считанные секунды, и разведчики уже наготове. Разбились на четверки, в каждой по 2 наших и 2 пакистанца. Команды отдают на английском языке. Под прикрытием пулеметов и ручных гранатометов смешанные группы штурмуют позиции противника. Совместные действия недели тренировок, за время которых военные двух стран успели хорошо познакомиться друг с другом. Я всегда считал, что русские должны быть сердитыми. Но сейчас, после того, как я получил опыт взаимодействия с ними, должен сказать, у них есть и терпение. Я тут 2 недели тренировался с самыми суровыми мужиками на свете. Знаете, да они замечательные люди. Все 2 недели, что российские разведчики были гостями пакистанских спецназовцев, они жили в одних казармах, вместе тренировались, вместе занимались спортом. И вместе сфотографировались на память об учениях «Дружба-2016». Возможно, и пакистанским военным уже скоро тоже предстоит насладиться гостеприимством своих новых российских друзей. Константин Кудалеев, Леонид Богданов, телеканал «Звезда», Пакистан.